Синей высота, придите же слова, пока на свете утра, И в сердце сильный вес, пока душа чиста, Пока никто там не, не я, ответ кому-то худого не сказал, Обиды не принес, придите же слова, Сознание, как будто и не было со мной, ни бедный, не ни бедный ни Душа моя все так, что принята от Бога, Дела мои все те, обиды нет вам нет, Идите же слова, пока чиста, здоровья, И теплее, теплее, теплее. В данном случае уже то тоже отсутствующий В мире Давид Мойлова Его Слова Пора Забыть, садиться Закрыться, писать А не то Ну, я взял Субтитры а я минуты помещаюсь, пока не видит строк семья, пока напьются кофе, чаю, все три строфы успели я. Пишу, как в жизни говорится, все покороче, жизнь не в свет, и что в душе моей творится, несут в строку на белый свет. А на конце строчки клемма для рифмы попробую держись. И это есть моя поэма, с которой кончится жизнь. Тепло дрожит, но остается. Плюс семь, плюс восемь не морозит. А свежий воздух струйкой льется С многих и призрачных берез. В прогнозе солнца, не поверишь, В прогнозе солнца без тепла. Пока мы утепляли двери, Вторая осень скач пошла и убежала. Кроны голые, листву собрали И сожгли в строке отозванных глаголы У рощ подоткнуты, подоткнуты подолы И затуманенные долы дымя. попадает в другой мир, как умерший в другой свет. Или древний герой в миф. Окончания чему нет. Это просто. Зашел в зал. И забрала его окна, дал бумажку, билет, взял он и сдачу. Притом сполна рассчитался до крайних пор, выдал всем, у кого в долгу каждый год. любой укор. Все, что выбросить не могу из сознания, оплатил. Рассчитался по всем швам, Будьте честны со мной в пути, это я говорю вам, ниже другой край. Тусклый свет, чужой свечи, что ж ты, Лира, молчишь, играй, даже раненая звучи. Да не кончится твой пыл, да останется вдох любой. Был же сын у тебя, был, помяни его за любовь. Напомнила мне это камертон Татьяна Бинская. Вот человек, который все время плакал, ты помнишь, на всех, о у нее стихи буквально рыдали. Цветущая женщина, у которой все удалось, а стихи Ля звучит, извечно чистая ля, порываться тон том другой не веля, ни в какой другой язык сон и стон, но туси не может. Но туда не может взять, но туре, на морозе, на жаре, на заре, я звучит из вечно чистая ляд. Может, с этим и кружится земля, и пока она висит на оси, камертон не может. Взять. Еще один эпиграф от самой Да, боги мои обжигают горшки, не обжигая страху моего. Пусть дышит словом и судьбою, Да обретет она в бою стремление выбраться из боя и не обидеть никого, не отомстить, не рассчитаться, веление сердца твоего есть главным в жизни, Может статься ударить спиной в лицо, Позволь уйти, не отвечая, Не дай зажать судьбу, кольцо ответ на ненависть включая, Позволь жалеть, позволь прощать. Позволь мне мыслить об ответе и на счастливом мирном свете поставь прощение и печать. И если я всему виной, позволь в строке подняться выше. Пускай она свободно дышит и не считается со Киев, 2014. Ползет страна, покрупки мира, над самой пропастью ползет, не ждет тропа, не греет лира и справедливость не везет. Кто прав, а кто во всем виновен, кому поклон, взыскать с кого, ползет страна по краю, волен с обрывом мира своего. В огне пожаров тает выси, и в окна льется чадный свет, и от меня сейчас зависит, оно распрямит меня. задавали этот вопрос, кто учил, у кого ты учился. Вот. А куда меня пробирался, пока я служил под Воронежем части, чаще, чаще меж лесов и болот, и глухая тоска теребила за горло все чаще. Затихал на площадке последний фокстрот, разлетались на девочках блузки, расходился из клуба усталый народ и вышептывал песни по-русски. Зазвучали они под гитару и без, всем понятно, без хитрых, и, и последний троллейбус пошел через лес. И с войны возвращались девчонки, с сапоги грохотались, сквозь двери, и зной становилась душа беззаветной. И солдат уходил по тропинке весной, превращаясь в меня, не Как на фронте говорят, помните, это, как оно называлось, там, где Иоганн Байс? Да, да, да. Щит. Щит вот, махнем не глядя на да. Как щиты да. Махнем не глядя на наши трубы, я пойду туда, где ты. А ты уедешь из Европы домой, где годы щиты. Махнем не глядя судьбы наши, я приму на плечи мир, а ты хлебнешь из общей чаши слова, захватанные до Махнем не глядя. В слове это вся бесшабашность дней войны, когда корили белым светом и убивали без вины. А мы просили Бога ради, держись, страна моя, держись. И был рефрен, махнем не глядя на линные веры, в свет и жизнь. И все равно, какие живы спасали нас, война прошла. Махнем не глядя. Оп, уже бери. А я не помню. Ах, как сладостно кукует кукушка. И летят ее куку друг за дружкой, через поле, через лес, через реку, в дом высокий до небес к человеку. И пока поет, провидится птица, он гадает, что с слышит, ним жизнь смещится. То ли годы, то ли беду накукуют, где еще услышишь песню такую? Пой, кукушка. Пой грустяй, пророча, на куку ему беду покороче, а когда он беды поумнее, на куку ему года подлиннее. <плес> Помните Тарковского, четвертая палата? <плес> Кто читал? Я за детдомовской ангел. Ангел смерти. Не уноси детей от нас. Больничный ангел но подари им лишний час. Дениски, Анки не знали выросли, когда большими стали. Им души сделали, года прочнее стали. Не убивай людей, беда идущих мимо, укрой хоть от пуль, хоть иногда, завесой дыма. Позволь вернуться без вреда из магазина, да унесется никуда шальная мина. Да не влетит снаряд в окно, а день разбудим, а впрочем, как нам суждено. звезд глядит на землю непознаваемая ночь. Любому шуму четко внемлет, и все помехи гонят прочь. Мы первые во всей вселенной, мы проба кисти на холсте, все наши действия нетленные в и в суете. Не зря нам вечность время стелет, и мир глядит глазами звезд на тех, кого не знал до сели, кто лишь встает во весь свой род, глядит, знакомится с собою таким, как будет впереди, и время, ставшее судьбой в, в живой. Перед иконой утолили печали. Моя печаль неутолима, поскольку нет со мной вас. Видение унесло вас время мимо, оставив мне мой горький час. И так он долг, что невольно пережил. Во все те шаги, где делал больно и все обидные слова, что многим из живого люда Но мной сказано не весь когда, что даже избежав суда, Не смел уделать Кричат по враге и не тычки, стучат колеса колесами не в так. Сбежать до сборки по привычке, сжимая пальцами пятак, купив билет бегом к вагону и в тамбур тиснуться скорее, отходят полеты. Перуна еще в тени сокорей, еще листва не облетела, еще зеленая она под одеждой стынет тело и машет форточку жена и не прощается, с нами всеми, не признавая, вот и льгот год от нас уходит наше время, кричит и набирает. Спасибо вам. пережить тебя. Век наш неистовый, злой и горячий, Ветивший головы наши рубя. Видимо, в Боге, а как же иначе, Так Научивший конеди у нас, что и сидеть мы спокойно не можем. В каждый подаренный Господом час строим, ломаем, делим и множим. Больше ломаем. И строй день быстрей, нежели множим, и нежели строем. ты это наш, отцов матерей Всюду, где мог, проводил только строем. Строем любил нас и строем казнил всех одурачил и сделал умнее. Пусть я прожить до конца не сумею, Но и тогда я тебя пережил. Пусть я прожить до конца не сумею, Но и тогда я тебя пережил. буд пережи. Тепа. Куто було минуло суто гумористично. Може, скажем, усі не не сумею до кінця. Сама буде вже золотий круг буде, да? Коло. Золоте коло замість чорного квадрата Малевича. 21 сторіч. На березі Стіксу. Олександр Олександрович Різник. Різник. ко мне подольше хорон. И я тебя так долго ждал, не спеши, Нет спасения от крикливых ворон. Есть надежда на спасение души, Нет спасения от крикливых ворон. Есть надежда на спасение души. Я стою в кустах у самой реки, Да на досуге строку, Не взыщи река, ты мимо теки. Столько лет свободных есть на веку, Не взыщи река. И дальше столько лет свободных есть на веку, столько мест в годах, не только что мне, миру хватит, чтоб забыть сам себя, Гой, не плыви корон, и скачи на коне или может быть, плыви не сюда, не плыви, хоро, скачи на коне, или может быть, плыви не сюда. Дописал строку и начал строку. Рифмы верные и слог не тяжел, Говорит река я мимо текой иду в гости Пошел, горит река Я мимо теку охоронка, иду в гости